Добрый вечер, Савик. Мы действительно находимся в центре столицы. Здесь 8 дней назад были поставлены палатки, акции, долой всех. Эти люди требуют, чтобы все нынешние политики ушли из власти и ушли из политики. И рядом со мной здесь находятся представители больше пяти областей, которые присоединились к этой акции. Здесь очень много людей. И я попрошу сейчас высказать свое мнение по поводу того, что происходит в студии. Савик я бы хотел передать слово координатору акции, координатору акции, которые здесь собрались, и передать ему слово. Добрый вечер, студия, добрый вечер, уважаемые гости и телезрители. У микрофона та самая новая политическая сила, которая в этой стране появилась. Это громадская инициатива «Долой всех». И я вам скажу, что это не только те люди, которые на Майдане, восьмой день. Не сегодня, а восьмой день мы здесь стоим. А это еще очень много людей, самых разных по всей стране. Мы разные, у нас разные интересы, но нас объединяет две вещи. Первое – это любовь к Украине. И вторая – желание убрать от власти всю нынешнюю политическую элиту. Лозунг «Долой всех» означает наше требование иллюстрации всех тех, кто занимал высшие государственные должности последние 10 лет в этой стране. Потому что это раковая опухоль на теле Украины. И только таким способом мы можем провести в этой стране какие-то реформы. Я вам скажу, что все мы, и вы, и мы совершенно неправильно оцениваем обстановку в стране. Мы говорим о серьезных проблемах. А в стране у нас катастрофа. Вот здесь, на Майдане, сейчас, произошло несколько столкновений во время прямого эфира между представителями разных политических сил. Социальный взрыв в стране неизбежен. Мы прошли точку невозврата. И только закон о люстрации, только добровольное принятие вами закона, чтобы все, кто занимал высшие государственные должности, в секретариате, президент, Кабмин, Верховная Рада, все вы добровольно ушли в отставку. Может быть, вы хорошие люди, среди вас есть множество профессионалов, но... Система, которую вы создали, не позволяет, даже если бы вы были святыми людьми и издавали бы очень правильные распоряжения, бюрократический рычаг такой длины, что ничего нормального в этой стране произойти не может. Эта система не позволяет вам реализовать ваши даже самые светлые навыки, будь и такие имеются. Я приведу вам простой пример. Из областей звонят нам люди. В стране заканчивается инсулин. В стране более 500 тысяч в стране более 500 тысяч инсулинозависимых только по официальным данным. Эти люди умрут в течение ближайшего месяца. И вы не только ничего не делаете, вы еще ничего не знаете по этому поводу. Вот как работает ваша система. Коллеги, уважаемые, Виктор Федорович, я лично к вам отношусь с большим уважением. Это правда. Но скажите мне, пожалуйста, равно как представители оранжевых сил, синих, сфера буромалиновых, всех, вы сейчас уже на чаше истории, вы в прошлом, Может быть, сейчас, в самый ответственный момент вашей жизни, вам нужно проявить високі образцы гражданського э, мужества и добровольно уйти в отставку, а не тянуть эту страну в пропасть і далі. Ми э, ведемо розмову і кілька разів в студії звучало слово опозиція. Але насправді ми всі розмовляємо з Віктором Федоровичем, задаємо йому питання не як опозиції, а як людин, людині з влади. А чому? А тому, що він не подібний на опозицію. І партія регіонів не подібна на опозицію. Вона подібна на другий ешелон влади, Там, на молодших партнерів влади, на кого завгодно, тільки не на опозицію. Тому що лідер опозиції мав би сьогодні нам говорити про те, як він формує загальноукраїнський страйком, який має знести. Всю існуючу владу, тому що кожен день перебування цих людей при владі занадто дорого коштує країні. Але такої мови не йдеться. Сьогодні в країні щодня наростають несимулятивні акції протесту. В різних регіонах, 18 числа, Київ буде заблокований автоперевізниками, і багато акцій солідарності з ними буде по всій Україні і в Києві. Це наростає як сніговий ком щодня. Це буде щодня. Безумовно, влада зараз намагається яким чином симулятивними акціями збити цю хвилю. Зуміти, є е, у е, центральної влади є велика спокуса зараз нацькувати народне незадоволення на місцеві органи влади, цькувати і казати, вони в усьому винні. рвіть їх. А ми тут будемо в цей момент там щось думати про зміну конституції країни. Задавалося, Мітрофанове правильне питання. Оці От люди, які зібралися там на Байдання, хто ж після того, як геть усіх. Для того, щоб геть усіх, я так розумію, що все-таки загальноукраїнський страйком буде сформований. І не пізніше березня місяця. І ті, хто виділяться, бо цього страйкому, і будуть тими людьми, які візьмуть в руки влади, так буде.